Сегодняшний день начинаем с комплекта 15 железных дисков. Диски отпесочили, подготовили к покраске. Сейчас наносим светлую грунтовую подложку. Основной цвет будем красить светлое, американское серебро, Satin Silver. Финальным этапом 10 строим порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи. 15 диски выехали по светло-грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения снова цвета. Следующим этапом диски будем красить порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи, 15 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат. 15 железных ремонтных дисков. В основном цвете светлое американское серебро, Satin Silver. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.